Доброго вечора, шановне панство. Доб... Доброго вечора, шановні журналісти. Розпочинаємо нашу традиційну пресову конференцію. Головний тренер оболоні Сергій Вікторич Солдатов не зміг по деяким причинам прийти. Відтак сьогодні до нас на прес-конференцію завітав Олег Миколаївич Мазуренко, тренер футбольного клубу оболонь Брова. Олег Миколаевич, ну, первое питание, оно традиционное. Прокоментуйте, пожалуйста, ласка, игру, яка еще не завершилась. Сама игра очень тяжелая была. Много сил, эмоций дали мы на игру с Кремнем. И как-то так уже эту игру скажу, вырвали на морально-волевых качествах. Качество игры, конечно, желает лучшего, но, как говорится, на один гол больше забили и выиграли. Результат в этой игре был превыше всего, и мы его добились. Самое важное. Будь ласковым, Большое количество такого мелкого фола со стороны игроков вашей команды вызвано было тоже этой причиной? Ну, я скажу, мелкого фола со стороны соперника было. На поле немножко оно не позволяло играть комбинационный футбол. Больше борьбы было, и из-за этого больше стыков получалось. Мяч больше вверху находился. На мелкий фолл тоже никто не отменял в хоть путь. Где-то срыв атаки соперника. Mm. Это так. Так, так, так. У вас так. не такое, что ваша команда сегодня просто ведь за Не воротарю. <кос> <кос> Немая. Немая уражений. Да, и моменты были возле наших ворот. наш молодой, талантливый Назар Федоревский выручил в некоторых моментах. Но и у нас были моменты реализовать. Не один момента несколько и его довести раньше до логического конца победного в целом я повторяюсь игра тяжелая была и результат превыше всего был много эмоций оставили в предыдущем туре с так, так, да. в таком формате турниру звучно все-таки гравцям трохи, Незвично то, что с одним и тем же соперником Доводится встречаться Больше двух рейтингов Ну конечно, турнир немножко такой скомканный получается Но главное, что он есть чтобы Сохранили команды второй лиги Хоть их 10, но они есть Это Самое важное на данный момент Как ситуацию не будем говорить, какая у нас страна Главное, что эти команды во второй лиге остались Значит есть детские школы работают Самое важное 10-8 команд По 5 раз можем играть Главное, что эти команды есть И люди который там зарабатывает свои деньги улаживают футбол. Самое важное. Так, по Все. Поддякуем Магому Кулаевичу. Все, спасибо вам.